ЛНР та ДНР як терористичні організації, то очевидно треба говорити про те, хто фінансує ці терористичні організації, і фінансує, звичайно ж, Російська Федерація, звідти йде збройня, звідти йдуть бойовики, звідти йдуть військовослужбовці. Нам очевидно, я маю на увазі в Україні слід говорити про Росію. як про, не лише як про агресора, а як про а країну, яка спонсорує і експортує тероризм. Об этом в этой связи уже последние восемь месяцев только идет речь. И украинская дипломатия, дипломатия президента Порошенко в этом имеет определенный успех. Посмотрите, если бы не было такой речи, не было, если бы не было такой постановки этой проблемы, то не было бы такого реакции международного сообщества, какое сегодня испытывает даже самая Российская Федерация. Не было тех самых бы финансово-экономических санкций как против, э, начиная от конкретных начала личностей государственных служащих Российской Федерации, так и заканчивая всеми сферами э, экономики э, России. Это все звенья одной цепи, безусловно. На мой взгляд, сегодня Россия превратилась не только в страну агрессора, а еще и превращается постепенно. И с каждым днем это все усиливается и усиливается. Лично для меня очевидно, что те весь э, череда событий на последней неделе в нашей стране, связанные с террористическими актами, это является все звеньями одной цепи и серьезной, и серьезной работы диверсантов ФСБ. Это во-первых. Но что хочу второе, я здесь пользуюсь случаем, что вы мне предоставили такое слово. Я внимательно послушал дискуссию в нашей студии и послушал выступающих. У меня такое ощущение о том, что все пропало. Дорогие коллеги, уважаемые друзья, не нужно быть настолько пессимистом, как и эти вот уныния, которые сегодня вы здесь распространяете и в этой студии, и для наших телезрителей. По одной простой причине, что про эффективность работы органов правопорядка, Службы безопасности Украины следует судить не по тому количеству террористических актов, которые были совершены, а по тому количеству террористических актов, которые были предотвращены. Вот об этом нужно судить, об этой эффективности их работы. Но это тема отдельно для разговора. Я думаю, что, наверное, в ближайшее время представители службы безопасности Украины станут гостями в вашей студии. Они расскажут более подробно о том, что удалось предотвратить. А я знаю, что только в Днепропетровской области на протяжении последних полгода, на протяжении последних лет была предотвращена попытка более чем 17 террористических актов. Это только которых мне известно, хотя они специалисты Ну, оскільки нам відомо про те, які теракти були впродовж останніх 30 днів, я пропоную зараз подивитися і нагадати, скільки терактів було здійснено на території Української держави впродовж останніх 30 днів. Отже.